Скажите, разве это не гордость в городе вырастить такую свеклу еще, да? Когда это самое, это же просто прелесть. Вы посмотрите, какая у меня свекла. О, обалдеть. Ой, ну скажите, ну разве это не прелесть? Какая прелесть. Посмотрите, сколько их много в этом году. Ой, какая прелесть. Посмотрите. Прям грузди, как виноград, висят. Какая я молодец. Вон, смотрите, сколько их. Ай, какая красота. Обожаю, просто обожаю этот запах. Как я обожаю этот запах осенний. О, это просто наслаждение. Как-то странно. Целые ветки помидор исчезли. Интересно. Моя настурция где только не растет. Вы посмотрите. А это в теплице моя настурция. Вы посмотрите, какая прелесть. Она везде, она просто везде растет у меня теперь. Здесь просто такой оттенок от теплицы, поэтому... Они его красивые, зелененькие. Все вон какие зелененькие. А эти верхние, они покрылись каким-то инеем. Да, инеем покрылись его. Видите? Вот моя прелесть. Вот моя прелесть висит. Вот они висят все. Вот они. Красавицы мои висят. Вот они висят. Красивые. Вот они. А в теплице не очень помидорки, потому что они, во-первых, переросли у меня здесь. Все закрутились. И у меня не было просто сил по жаре их распутывать и обламывать. И поэтому здесь вот пошло как пошло. Ну а что сделаешь? Ну ничего, здесь тоже много помидорочек. О, какие красавицы. Вон красавицы мои спрятались. Мои далии. Вот они какие. Вон они какие красивые. Они цветут. Чем больше их обрываешь, тем больше они цветут. Цветы обалденные такие. Вот они. Розовенькие. Вот эти вот беленькие, красивые. Классные. Туи мои. А вот береза из Прибалтики. Прикольная такая. Это за 4 года из маленькой березки. Посмотрите, что выросло. Обалдеть. Вот эти хризантемы. Тоже они очень красивые. Цвет такой синий-синий классный. Вот они прям кустом таким выросли. Они выглядят как крыжовник, но это не колючий крыжовник. Она не колючая, на них нету колючек. Вот они где все спрятались. Ах ты, боже мой. Все на полу, посмотрите. Ай-яй-яй. Красивый сорвали, да? Классный. Даже анютины глазки еще цветут. Вот моя жар-птица. Вот наши бархатцы. Бархатцы у меня везде в саду растут. И вот эта такая гвоздика. Она у меня везде рассеялась. Она такая красивая-красивая. Она цветет все лето тоже. Она высокая гвоздика такая. Вот моя жар-птица. Да, Саша, классная елочка. Прелесть наша. Какой у меня хрен разросся. О, в этом году буду хрен готовить. А вот это латвийская сосна. Ой, тоже. Мы малюсенькую веточку привезли. Вот какая она уже выросла.
Прелесть моя. Прелесть моя сосна. Сосна. Обожаю. А вот моя рукола. Салат разрослась тоже. Рукола. Прелесть. Салатик. Обожаю руколу.